ты говоришь: «Мне лень». А может быть, тебе просто страшно. Лень – это не враг. Это просто маска. За ней может быть боль, перегруз, страх провала. Ты не ленивый. Ты просто не услышал, что тебе нужно на самом деле. Дай себе шанс. Сделай шаг. 1. И лень испарится, как сон. Лень – это не ты. Это пауза. Нажми play. Напиши в комментариях шаг. А если ты хочешь зарабатывать от 5 до 100 тысяч в день, переходи по ссылке в описании профиля.